Добрый день всем! Решил снять видеообзор, в котором хочу показать, как можно решить такую неприятную бытовую проблему, как скрип комнатных дверей. Эта дверь установлена в коробку при помощи вот такой петли бабочки. Ну и понятно, что источником скрипа является именно она. Со временем заводская смазка теряет свои свойства, и петли во время открывания за счет трения начинают издавать характерный неприятный скрип. Как это устранить? Надо заново просто смазать петли. Вот она, петля бабочка. Обратите внимание вот на это место. Здесь имеется заглушка, которую нужно постараться открыть и через нее смазать петлю. Для этого нам понадобится масло. Можно использовать любое техническое масло. Самое главное, чтобы оно было жидкое и обладало хорошей текучестью. Я буду использовать масло для смазки автомобильного двигателя. Ну и удобный инструмент. Вот такой вот молоточек и плоская минусовая отверточка, такая крепкая, с острым тонким носиком. Давайте приступим. Вот как я уже сказал, нужно открыть эту заглушку. Вот такой отверточкой постепенно, подбивая молоточком, нужно вклинить носик в щель и приподнять эту заглушку. Процесс немножко трудоемкий, но его нужно сделать. Вот такая заглушка открылась. И теперь можно смазать петлю. Достаточно примерно 4-5 капель. Сверху масло протечет вниз и смажет полностью всю петлю. И заглушку можно вернуть на место. Единственная рекомендация: ее уже не нужно так плотно забивать обратно. Потому что когда в следующий раз, если вдруг снова заскрипят двери, вам потребуется смазать, вам будет ее вскрыть уже гораздо легче. По такому же принципу смазывается и вторая петля. Итак, после дальнейшей небольшой разработки масло протекло по петлям вниз, смазало их хорошо, и как результат скрипа больше нет. Вот такой обзор. Если он кому-то был полезен, буду только рад. Удачи вам в ваших домашних делах.